Всем привет! Сегодня мы опять в лесу и будем готовить уху или рыбный суп. У нас тут стерлядь, замороженный муксон, слабосоленая семга и сиг, картофель, лавровый лист, черный перец и все. Так, стерлядь. У нее есть такое свойство у осетровых, что покрываться слизью. Вот сейчас мы ее шпарим кипятком, слизь свернется, и мы ее почистим. Эта рыба у нас называется муксон. Привезли ее с Якутии, свежемороженая. Сейчас мы ее зачистим, чтобы нарезать нашу уху. Потихонечку таким образом обдираем. За один раз у меня не получается. Нет такого большого опыта, как у северных жителей. Такими вот кусочками подрезаем, вдеваем, обдираем. Думаю, ничего страшного, если немного используем рыбы на строганину. Как говорят якуты, строганину без водки только собаки едят. Ну, я буду с чаем. Макаем. С чаем тоже хорошо. На, запивай. Рыба у нас замороженная, на куски разрезать не получилось, поэтому строгаю к строганину и таким образом будем добавлять в суп.
изначально варим картофель. Я всегда так делаю. Мне так больше нравится. Не варю изначально такие бульоны. Просто картофель, а потом уже завариваю рыбу. Сразу добавляю лавровый лист и целую луковицу. Она у нас будет техническая, чисто для вкуса. Потом мы ее изымем. Черный перец. И варим до готовности. Самое время подсолить. Самое время закладывать рыбу. Сначала слабосоленый сиг. Стерлядь голова. Просто стерлядка. Слабосоленая семга с форелью. Закладываем нашу строганину. Последний штрих. Добавляем зелень. Уха у нас настоялась. Смотрите, сколько жира. Уха царская. 4 вида рыбы. Вкусно, но мало соли. Сейчас подсолим, размешаем. Идеально. Идеально. С солью все получилось. Уха наваристая, вкусная. Рыбка готовая. Все супер. Так, основные правила приготовления ухи, по-моему. Во-первых, варю сначала овощи. Картофель, ну корнеплоды, картофель, лук. Далее я начинаю рыбу заваривать. Не варю, а именно завариваю. Так как рыба нежная, варить смысла ее никакого нету. Тем более благородные породы, не зараженные всякими песторхозами и всякими другими заболеваниями. Поэтому просто завариваешь, и она становится нежная, не пересушенная, ничего оттуда не вываривается в том количестве, в котором, если долго проваривать. Соответственно, получается все нежное и вкусное. Пробуйте, готовьте на костре.